Гены не заткнешь. Дочь Пугачевой очаровала зажигательным танцем. Поклонники регулярно следят за жизнью примадонны и ее наследников. Недавний ролик с маленькой дочерью исполнительницы вызвал восхищение у пользователей. Несколько часов назад в фанатском аккаунте малышки появилась запись, сделанная во время недавнего мероприятия. В ролике дочь примадонны в черном платье активно двигается под зажигательную песню. Танец Лизы. Коротко подписал видео автор страницы. Пользователи пришли в восторг от ролика. Они уверены, что девочка унаследовала лучшие способности от родителей. Гены пальцем не заткнешь. Будущая примадонна. Вся в маму. Очень талантливая. Прирожденная звездочка. Написали восхищенные комментаторы. Ранее в сети появился ролик, на котором Алла Пугачева с маленькой дочерью танцуют под песню «Мамбо Итальяно». В кадре артистка позирует в белом топе и джинсах, а малышка в белом платье. С мамулей, говорится в подписи к видео. Внимание на экран. Недавно Елизавета Галкина похвасталась своей первой победой. Малышка завоевала медаль по плаванию. На странице девочки в социальных сетях появилась фотография, на которой она запечатлена с наградой в руках. Пользователи пожелали ей успехов на грядущем турнире. Спасибо за просмотр. Подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки и оставляйте комментарии. Далее в программе. Долго не протянет. Зеленскому вынесли суровый вердикт. Наш ответ бывшему. Богомолов крепко вмазал Виторгана. Неуважение к людям. Нетребко возмутила дерзкий выход. Беременная невеста Тимати с трудом передвигается. Стало известно о состоянии Шатунова после пережитой операции. И многое другое.